Я одели его в куртку и шапку. Сохраняй спокойствие. Кирилл подошел, короче, постучал. Стоим, ждем, что там вообще никаких движений, короче. И что-то, ну, раз в минуту, короче, там проходит. Там. Я думаю, еще чтобы постучать, слышишь, там замок, короче. Стёкло такое. А этот деталь рядом стоит. Знаешь, все такое, а она мне говорит, типа, там, какой-то ребенок бегает. Алло, привет. Это Святогор, меня украли. Какие-то двое меня украли. Можешь меня спасти? Я не знаю, я в какое-то место еду, вроде напоминает наш гараж. Ну как, мы зашли в этот коридор? Не знаю, они меня заставляют куда-то ходить, подниматься, вообще с кем-то болтают. И еще они знают мое имя. Я сейчас это... Нет, я это видео сейчас записываю на YouTube. Я, короче, это снимаю стук. И стук 2. Короче, так получается то, что, ну, стучит кто-то. И, короче, ну, меня украли. Короче, мы направляемся к гаражу. Какие координаты? Какие координаты мне сообщишь? О нет, мы куда-то приехали. Я сейчас сбегу. Мы доехали, я доехала. Сейчас я с фонариком сбегу отсюда. А, фонарик не работает, зараза. Сейчас бегу. Убегаю. Блин, там тьма, зараза, я не могу уйти. Потому что там темно. А ни хера, блин, темно. Где? В какой игре я? Нет, это реально. Я реально. Короче, гараж. Гаражи тут хотят... О, нет, меня зовут. Я хочу убежать, но, блин, не могу. Было бы подходящее место. Я пытался еще сбежать из одного дома, но не получилось. Ну, что ты мне подскажешь, чтобы я смог выбраться? Ну, смотри, я сейчас это все снимаю на YouTube, и ты посмотришь. Там 2 части получается, потому что одну часть я не могу записать, а вот вторую я сейчас записываю. Блин, нифига себе, нифига себе. Знаешь, что сейчас было? Нифига, это яблоко. Ни хрена, прикинь, я вижу яблоко такое, что-то вот кто-то вот выкинул. Оно уже не ветром, яблоко-то не ветром сдулось, а такой раз хотел в меня попасть. Это что за телекинез, блин, вонючий? Меня это бесит. Мне уже реально страшно, Святогор. А у меня нет тут балконов, я сейчас не дома. Я вижу фары только, я вот тут пришел к своим фарам. Это реально пугает, какой-то телекинез со страшилками. Ну ладно, такое, когда перезвони, когда это добьешься координат своих. Пока.
это сейчас было? Я, блин, напугался. Опять! Да, знаете, что там за скримеры? Где я? Я ничего не вижу. Блин, ты задолбали меня эти скримеры. Кто это вообще появляется такой? Я вас не боюсь, падлы. Алло. Алло, привет. Ну, какие координаты? Мы сейчас направляемся на одно место. Да. Ага. Понятно. Так. Но мы сейчас направляем... Ага, понятно. Но мы сейчас... я нахожусь сейчас в поселке Чкалово. Да, далеко очень. Ни у кого. Я вижу надпись «Поселок Чкалово». Но это... Как это не город, это не подстава. Хочешь, посмотри видео на YouTube, я приеду. Я, если вырвусь, смогу загрузить это видео, тогда получится тебе посмотреть. Ай, башка болит от этих скримеров. Блин, а? Ну, короче, ладно. Это ты можешь как зайти? У тебя есть компьютер? А у кого-нибудь есть интернет? Там у Ярослава спроси. Можно я зайду у тебя на YouTube, посмотрю, там это Кирилл Чичигина. Он, если выжил, он выложил свое видео «Стук». И «Стук 2» тоже. Пока. Вроде уже перестали скримеры идти.